Аса быстрая и бурная. Река, текущая с горных вершин, омывающая побережье республики, не раз воспевалась поэтами и становилась объектом пристального внимания МЧС. Все из-за трагических случаев на водных объектах. Плюс 32 солнце так и палит. Наслаждаясь холодным течением, дети беззаботно проводят время у берегов речки в Нестеровском. Но знают ли они правила поведения на водоемах? Детей без присмотра у берега реки мы не встретили. Взрослые наблюдают со стороны. Отмечают, что перед выходом из дома объясняют правила безопасности. Умение хорошо плавать – одна из важнейших гарантий безопасного отдыха на воде. Вместе с тем, всегда нужно соблюдать строгие правила поведения на водоемах. Некоторые из них гласят: не отплывать далеко от берега, не купаться в одиночестве и ни в коем случае не бросаться в воду так полюбившимся детям способом – бомбочкой. И обязательно перед купанием нужно исследовать дно. Если вы находитесь на оборудованном месте купания, не заходите за буйки, не заплывайте далеко. Если плавать не умеете, применяйте спасательные жилеты, не устраивайте бесшабашные игры. Если с вами дети, соответственно, они должны находиться под присмотром. А так, в таких оборудованных местах купания есть спасательные пункты. Я думаю, вам все эти правила нарушить они не дадут, поэтому элементарные правила соблюдайте. У нас на водных объектах Республики Ингушетия купаться запрещено абсолютно везде. То есть там, где стоят запрещающие знаки, там, где их нету, там все равно не рекомендовано купаться. Несоблюдение элементарных правил поведения на водоемах выливается в печальные цифры. Так, по статистике, российские водоемы уносят жизни более 10 тысяч человек в год. Согласно приведенным данным Росстата, жертвами водной стихии в основном становятся дети. Так, недавно в Ингушетии в сельском поселении Сагапши утонула 5-летняя девочка. Первое, что вы должны делать, потому что утопление это ведь на самом деле очень короткий такой, скажем, процесс, там 2-3 минуты, на раздумье времени нет, нужно просто плыть к нему и подплыть к пострадавшему под водой, стараться, да? Не показывать ему, что вы к нему подплываете под водой, желательно сзади, потому что он начнет вас обхватывать, тащить под воду, как спасательный круг за вас хватится, поэтому под водой подплываете сзади, берете таким приемом, вот под туловище засовывается рука, за шею и тащите его максимально бесцеремонно, просто к берегу его тащите, как вот буквально как куклу, да, не нужно его слушать, успокаивать, просто тащите быстро, если вы умеете плавать. Если вы не умеете плавать, не нужно рисковать, добавлять еще больше как бы риска, да, в эту ситуацию. Найти кого-то, например, на городском пруду, здесь много людей, здесь, благо, в городской черте можно найти человека, который поможет вытащить человека из воды. Особое внимание уделено подготовке персонала в детских лагерях. Они должны обучать детей безопасному поведению на воде, а в случае необходимости оказать первую помощь пострадавшим. Спасатели проводят ряд профилактических мероприятий в учебных заведениях для информирования и предотвращения трагических последствий. Силами отдела безопасности людей на водных объектах совместно со спасателями, совместно где-то 1-2 раза в неделю мы стараемся проводить выездные мероприятия именно непосредственно на водоемы. То есть очно встречаемся с населением, которое отдыхает у воды. Те, кто заходит в воду, с ними проводим более тщательную беседу о том, что купаться там нельзя в этих местах. Те, кто не купается, все равно проводим беседы, раздаем вот такие вот памятки, чтобы они понимали, какие правила спасения людей, как себя вести на воде. Это наше, можно сказать, да, преимущество профилактической работы и занимает 80% нашего времени занимает профилактическая работа, беседы с населением, подворные обходы, занятия в школах, детских лагерях. Сейчас летнее время, школ уже нету, мы уже ездим по лагерям. Но дети в лагерях, они хотя бы ходят со своими вожатыми, да, мы за них более спокойны, но все равно мы с ними проводим беседы. Семейным кодексом на родителей возложена обязанность контроля за малолетними. Неисполнение влечет уголовную ответственность. Из-за отсутствия контроля над детьми в республике участились трагические случаи. Примеров много. Это недавно случай, который произошел в городе Магасе 7 июля 2022 года, в городе, значит, где из окна, значит, многоквартирного дома упала 6-летняя девчонка. Такой случай. Мы по данному факту возбудили уголовное дело по 109
части 1 Уголовного кодекса Российской Федерации. Данная статья предусматривает уголовную ответственность до 2 лет лишения свободы или, значит, принудительной работы на тот же срок. Что бы я хотел бы сказать родителям? Родителям следует, значит, оберегать, значит, своих детей от таких и других, значит, опасных случаев, которые приводят, как мы видим, к трагедии и горю. Что касается безопасности, тут несовершеннолетние зачастую мало ориентированы. Надеяться на инстинкт самосохранения ребенка, на самосознание родителям не стоит. Объяснять, где поджидает опасность, нужно неустанно. Не оставлять малолетних дома одних или без присмотра в местах купания. Адам Мережков, Ахмед Горбаков, Новости 24.